Орис и Громит. Без тебя только ты пришел, дружок мой. Бёби пирожок, пирожок, пирожок. А, это ты! Это я. Что-то не надо. Ай, блин, Олег. Дева от выпечки. Екайбор убит. Фильм Ника Парка. При участии Питера Сайса и Саи Ити. Подряд? Уши, бучки, Перкер, Ойс и Громит. Здесь. Спасибо, дружище. Дело смертельной выпечки. Эй, бежи. Dedicated happy birthday. Ой, Паваши нарой, приятель, смотри на рюкзак. Художники мультипликаторы Митчел и Уиту, Жучок Рик, Эдди, Сережки и другие. Оператор Ты Привет, монтаж Дэвид Микроник, композитор Джулиан Норт, продюсер Стив Пеграм, сценаристы Ник Парк и Боб Виктор, режиссер Ник Парк, компания Артман, 2008 год. Фильм Студийс по заказу Союз Идио.